Доброе утро, страна! Начался новый день. Сережа меня берет с собой косить траву. Говорит, поехали вместе, покатаешься. Я говорю, твой мотороллер или мотоцикл, или как оно там. Короче, реактор вот этот вот выдержит меня или не потянет, или не потянет. Говорит, потянет. Пока, говорит, солнце еще сильно не вышло, ну, рано еще. Поехали, говорит, вместе. Я говорю, ну, поехали, покатаюсь, помогу, посмотрю. Ну, какая с меня помощь? Ну, там что-то покосить помогу, там попробую. Я уже пробовала косить, получается вроде как. Так что поеду с ним за травой. По деревне так дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын-дрын. Аленушка едет. Та-да-та-да, їхали козаки до гори, до сраки. Черти что спела. Слов дальше не знаю. В общем, сейчас Сережа, он собачки пошел кушать, понесет. Приготовил ему там вкусняшечки. Собаку сейчас кормим так, что хозяева придут, скажут, что это она так растолстела. А как же? Она тоже хочет нормально кушать. Вот. Сейчас поедем, пока не так жарко. Сегодня так спала, как младенец. Так было прохладно. Воздух свежий. Ни комарики, ни мухи, ни мошка, ничего мне не кусало. Какое блаженство я получила от того, что я сегодня так спала. Потому что так душно всегда было. А это такой кайф. Прям я наслаждалась этим кислородом свежим. Потому что после дождя вот это вот вечером, солнце хоть и было вчера, но не так оно пекло. Ну, классно, короче, вечером было и ночью тоже. Так что собираемся, да? Солнце мое. Солнце мое. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ну все, короче, мы поехали. Потом покажу вам там всю программу. Вот Сереженька заливает бензинчик. Так-то прикольная штука, да? Все, уже вот постелили мне. Я взяла свою подушеньку под попоньку, чтобы Аленушке было не больно и мягенько. И будет... Собачка, ты хоть наелся? Собанька. Девочки, короче, мы едем. Сережа за рулем. Я в этом корыте. Так прикольно. Вообще. Вот козюльки сидят, пасутся. Видите? Прям как вот такси мне нравится. Прикольно. Так можно доехать и до Москвы. Ножки вот вытянула свои. Ноги грязные, блин. Трундулит сильно. Рони наблюдает за пейзажем. Рони, тебе нравится? Сейчас. Короче, водитель и собанька. Все, Сережа пошел косить траву. Нельзя, Рони, иди сюда. Рони! Сейчас получишь у меня. Иди сюда, сказала, Рони!
Ты хочешь лапу там оставить? Иди к маме, быстро. Рони, иди сюда. Боже, тут так траву косить, такой шум, ужас. Такая природа красивая. Боже, смотрите, сейчас я... Прям вообще так красивенько. Иди сюда. Господи, что за собака, а? Я ж переживаю, чтобы он под колеса эти не попал, как вот эту лезвию. И лапы же поотрезает. А ну не понимать, что я его... У меня уже горло аж хрипло кричать, Рони. И подсумки поле. Ты почему меня не слушаешь, а? Рони! Ты хочешь, чтобы у меня инфаркт случился? Бессовестный. Блин, тут такие мухи. Я хорошо хоть взяли тряпочку эту, и я махаюсь. Я такого размера еще не видала. Это, знаете, как вот у фильмов ужасов. Вот эти оводы или что, ну такой мухи, такие кусочки. Она прокусила мне ногу до крови сразу. Рони, иди сюда. Да чтоб на вилы не наскочил. Боже, у него счастье, полные штаны у Роника. Хай Бог помил такую сельскую жизнь. Я еще толком ничего не сделала, но это ж ужас какой. Вот ездить за этой травой, блядь, вот это вот. Комары эти, мушка и мухи эти. Ой. Представляете, я стоять на одном месте не могу. Это ж кошмар какой. Я вот махаюсь, и они вокруг меня роем. Ой. А Ронику похеру. Ему нравится. У девочки должна на эту гору залезть и сидеть сзади, как на парапете. Ну, посмотрим. Блин, ах ты сучка. Ужас, я не могу. Я больше не пойду на косилку эту. Ой. Смотрите, девочки, на мою ногу. Укусила сучка до крови. Это же вот такие мухи. Короеды, блин. Все, девчули, мы поехали. Я иду на бассейне. Роник сзади вон кайфует. Короче, приехали. Прикольно. Такси бесплатно. И Ронечка мы. Рони, упадешь. Я сидел в море. Комары эти, мухи вот эти большие, кусают до невозможности. Это умереть можно. Мне так покусали ноги до самой крови. Тоже кусают, надо смахивать отсюда. Сейчас еще веток наломаем столиком, чтобы они грызли ветки. И все, и домой. Короче, по грязюке вон едем, тут точно поток такой. А мы проедем, грязи, танки грязи не боятся. Вот так. Ой. Опа. Ой, я так боюсь такие вещи. Господи. Давай, давай, давай. Еще. Назад. Поехали. Ой,
бля. Еще. Все, застряли. Поехали, давай. Ай, ты сука. Сиди, Рони, сиди. О. Надо слазить, да?